Козероги, приветствую вас на моем канале. Это ваш гороскоп на май 2026 года. Рассказывайте, как у вас прошел апрель, делитесь в комментариях, потому что многим знакам апрель дал увольнение, сокращение на работе. Кому-то бешеный темп, кучу дел, очень хорошую прибыль в бизнесе, особенно кто занимается своим делом. Интересно, как прошел апрель у козерогов, поэтому рассказывайте. Главное событие апреля было то, что Уран поменял знак, перешел в новый знак, в знак Близнецы на ближайшие 7 лет. Если вы хотите знать, что вас будет ждать до 2033 года, у меня есть видео для каждого знака отдельно. Я оставлю плейлист в описании под этим видео, переходите, смотрите. Май для вас, козероги, это месяц, который будет более спокойным, земным, и подходит вашим энергиям. Главные планеты месяца собирают в знаке Телец. Телец – это ваша родная стихия. Для вас планеты будут в благоприятном аспекте. Включится расчет, желание что-то строить, зарабатывать, возможно, новый источник дохода у многих из вас, козероги. Май будет очень благоприятным. Вопросы, которые зависали, начнут решаться, что-то завершается, что-то новое начнется в теме заработка. В первой половине месяца вы закроете какую-то коллективную историю, общее дело, проект с друзьями или коллегами, то, чем вы занимались не в одиночку. Получите результат. А дальше включится тема личного, творчества, дети, любовь, хобби, то, что идет от сердца. Новолуние в Тельце даст старт чему-то, что будет радовать вас по-настоящему. Вы будете больше обычного заниматься темами, которые связаны с детьми. Возможно, ребенок заканчивает школу, университет, участвует в какой-то олимпиаде, в каком-то соревновании, конкурсе, и вам нужно будет больше времени ему уделять. Если у вас есть взрослые дети, тогда какие-то очень важные, приятные новости получите от них. В мае у нас будет 2 полнолуния, это бывает редко. Энергия месяца будет на завершение. К концу мая вы выйдете из какого-то проекта, кто-то уволится, кто-то переедет, для кого-то это будет завершение отношений, но май поставит точку в очень важном для вас вопросе. Вторая половина месяца принесет вам больше партнерства, клиентов, будут подниматься вопросы вашего супруга, вашей супруги, деловых союзников. Вам станет легче договариваться, очень важные ключевые события будут происходить именно в этой сфере гороскопа. И финальное полнолуние уже закроет какую-то тему, которую вы долго в себе носили, и вы выдохнете к концу месяца. Чтобы гороскоп проигрался в плюс, многие мои подписчики, зрители знают, что нужно написать в комментариях: во благо мне и моей семье принимаю изобилие, счастье, радость. Пишите то, чего вы хотите получить в мае, и вы увидите, как энергия месяца пойдет намного легче. 1 мая происходит полнолуние в Скорпионе в вашем 11 доме гороскопа. Это сектор друзей, единомышленников, коллективных проектов, коллег, социальных сетей и ваших планов на будущее. Полнолуние дает кульминацию, итог и ясность. То, к чему вы шли последние полгода в этих темах, сейчас даст вам результат. Скорпион знак глубинный, страстный, и он не прощает иллюзий. Он вытаскивает на поверхность все, вскрывает правду, проясняет скрытое и заставляет завершить то, что себя отжило. Поэтому это полнолуние не просто итог, а ясность в теме вашего окружения, ваших амбиций. В ближайшие 2 недели после этой даты могут быть события, связанные с вашими друзьями. Возможно, вы поймете, что человек рядом с вами не тот, за кого себя выдает. Будут какие-то коллективные проекты закрываться, проект, над которым вы работали, выйдет на финишную прямую, завершится. Там, к примеру, вы создавали какое-то приложение, компьютерную игру, вы работали над написанием сценария. Это может завершиться в районе этого полнолуния. На работе у вас был какой-то проект, я не знаю, там дизайн вы создаете или где вы работаете сейчас, вблизи полнолуния, и в ближайшие 2 недели все это будет завершаться. Вы получите оплату, закроете этот проект и будете начинать уже с 2 половины месяца новый. Может вскрыться тайна о ваших друзьях, коллегах, родственниках вашего партнера, о которой вы догадывались, и может стать явным вообще чье-то истинное лицо. Вы увидите, каким человек
является на самом деле. Потому что Скорпион срывает маски, он нетолерантен, он обнажает все. И вы можете расстаться с кем-то из своего окружения, потому что правда выйдет наружу. Но именно этот разрыв освободит вас для новых, более честных связей. Еще 11-й дом — это социальные сети, это ваша аудитория, если вы работаете, если вы ведете блог, публичный проект. Полнолуние даст всплеск охватов, какой-то вирусный пост или наберет много просмотров, не знаю, может быть какой-то результат именно в теме вашего блога, аудитории. Для кого-то из вас в ближайшие 2 недели будет приглашение важное на мероприятие. Возможно, ваша подруга, друг приглашает на день рождения, на крестины, на свадьбу. У вас будет поездка, совместное какое-то мероприятие. Или вы поедете в совместный отпуск, и это станет важной точкой ваших отношений. Конечно же, полнолуние в 11 доме результатов, целей, наших планов может дать вам исполнение какого-то желания материального. Может, вы получите подарок от своего партнера, приятный сюрприз какой-то, или он вам оплатит что-то. Это полнолуние может дать вам достижение цели, к которой вы шли. И, к примеру, вы завели YouTube, вы добавляли видео, вы старались, и вот по полнолунию наконец-то подключили монетизацию и начинаете зарабатывать с блогерства, да, с YouTube. Кому-то из козерогов принесет расставание с коллективом, возможно, вы переходите в новый отдел, переезжаете в другой город, увольняетесь, или кто-то из коллег уходит из вашего коллектива. Ну, тут это неминуемо по полнолунию в Скорпионе. Еще один важный момент. Если вы свободны, то ваши дружеские отношения могут перерасти в романтические. Тут Скорпион и 11-й дом могут прекрасно отыграться как начало отношений. Может быть, ваша подруга или ваш друг признается вам, что хочет с вами отношений, влюблен и предложит вам быть парой. 3 мая Меркурий переходит в знак Телец в ваш 5-й дом гороскопа на несколько недель, обосновываясь в новом секторе, который отвечает за творчество, детей, любовь, удовольствие, отдых и все, что зажигает ваше сердце, что радует вас. Меркурий — это расчет, коммуникации. Телец отвечает за финансы и материю, поэтому в ближайшие 2 недели тема удовольствия и радости у вас будет через цифры, факты, банковские приложения, оплату чего-то. Вы будете не просто мечтать об отпуске, отдыхе или думать купить что-то детям. Вы начнете считать, планировать бюджет, переводить деньги, что-то заказывать в интернете, возможно, для детей что-то покупать, бронировать отель, билеты покупать, отпуск планировать. Траты на детей могут быть на кружки, секции, репетиторов, сборы в лагерь, покупка одежды или гаджетов каких-то. Все, что связано с ребенком, потребует вашего финансового внимания, и не только. Позже сюда еще перейдут планеты. Вы будете открывать счет, проверять чеки, оплачивать какие-то занятия. Это не будут спонтанные покупки, это плановые расходы, которые вы наконец-то оформите. И Меркурий может принести вам новости от детей, успехи на соревнованиях, результаты экзаменов, получение какой-то грамоты, приглашение куда-то на детский праздник. Может быть звонок или письмо от ребенка, который расставит все по местам. Если у вас взрослые дети, какая-то приятная новость от них. Еще одна тема — это отпуск, удовольствие. У многих из вас, козероги, наконец-то начнутся отпуски, отдых. Меркурий в Тельце очень любит планировать заранее, искать выгоду. Вы будете бронировать отели, билеты, горящие туры искать. Траты будут на отпуск, на удовольствие. Но это будут очень вдумчивые и правильные траты, а не просто бездумная какая-то покупка. Может прийти информация вам о визе или о маршруте, который закроет вопрос, висевший последние недели. Творческие проекты, хобби сейчас начнут приносить вам деньги в мае. Если вы что-то создаете руками, пишете, снимаете контент, рисуете, ведете блог, вам могут написать с предложением, придет оплата за ваш труд, за монетизацию, за заказ, могут заказать больше консультаций у вас или просто больше заказов будет, неважно, не знаю, чем вы занимаетесь или что вы делаете, контент создаете, или вы торты печете.
заказов будет больше. Меркурий в Тельце дает сообщения с цифрами и банковскими переводами. Проверяйте уведомления. Если вы ждали гонорар за свое творчество, он придет именно в этот период в мае. И еще я создала гайд по карте желаний, инструкцию, как правильно делать карту желаний, чтобы желания превращались в реальность. Я сама по этой инструкции последние 5 лет создаю себе карту желаний, которая у меня прекрасно работает, все сбывается у меня. Я даже вклеивала когда-то визу в Америку, фото Нью-Йорка, тогда, когда я даже представить не могла, что я туда попаду. Я даже не думала об этом. Я просто вклеивала, и все. И где-то через 14 месяцев у меня это сбылось. Причем очень неожиданно, не запланировано. А что уже говорить о том, что я планировала и вклеивала. Многое, очень много у меня сбывалось. Я все время корректировала. Каждый год я что-то обновляла, делала правильно, чтобы еще больше работали мои желания. Поэтому, если вы хотите, ссылку оставлю в закрепленном комментарии. Приобретайте гайд и создавайте правильную карту желаний, которая будет работать на вас. И еще, если вы одиноки в личной жизни, может быть больше переписок, больше внимания к вам, общение в соцсетях, знакомство тоже может быть через соцсети, где-то в поездке. Прекрасный транзит. В мае еще будут другие планеты сюда присоединяться в 5-й дом гороскопа, поэтому если вы одиноки, очень высокий шанс на романтические отношения. Если вы в отпуск поедете, то можете познакомиться там или там будет какой-то курортный роман. 5 мая Марс в Овне будет делать напряженный аспект к Юпитеру в Раке, конфликт между 4 и 7 домом гороскопа. Возможно, члены вашей семьи или вопросы жилья вступят в конфликт с интересами вашего партнера, мужа или жены. Вас будут разрывать между «мой дом, моя крепость» и «мы должны договориться». В районе этой даты может вспыхнуть какая-то ссора, скандал, конфликт с партнером на почве жилья, ремонта, переезда, распределения семейного бюджета. Возможно, ваш партнер хочет переехать, а вы настаиваете на том, чтобы пока пожить с родителями, к примеру, или в этом месте, не менять место жительства. Кто-то из вас решит, что пора делать ремонт, а второй скажет, ну, нету сейчас денег, нужно откладывать. То есть такие вот бытовые могут быть ссоры, скандалы. Если вы снимаете жилье, конфликт может быть с арендодателем или резкое требование съехать. Может встать вопрос покупки и продажи недвижимости, но партнер или член семьи может внезапно выдвинуть свои условия, которые поставят сделку под угрозу. Особенно будьте осторожны, тут может быть ссора с вашей мамой или ссора между вашим партнером и вашей мамой. Эмоции будут кипеть, потому что Марс в Овне агрессивно настроен, Юпитер в Раке раздувает эмоции, очень обидчивый, такая гремучая смесь, что вы что-то сказали, и вам показалось, что ничего сверхъестественного или обидного, но потом это все может раздуться в большой скандал семейный. Квадрат еще может дать вам неожиданные семейные новости, новости от вашей мамы, новости из вашей родины, от каких-то родственников, которые потребуют вашего немедленного включения. Может информация, которая заставит вас все бросить, срочно решать вопросы дома и семьи. Одновременно партнер будет требовать внимания к себе, и вы окажетесь между двух огней. Но в эти дни, пару дней до-после, не принимайте резких решений о переезде, разводе, разъезде, разделе имущества, крупных семейных тратах в эти дни. Квадрат Марс-Юпитер создаст иллюзию, что нужно рубить с плеча, но это обман. Дайте себе и партнеру пару дней на обдумывание. Разговор, который начнется с крика, лучше перенести. Энергия Марса вообще такая огненная, и ее лучше направить на спорт, на уборку, на физическую работу по дому, чтобы сбросить пар. Может, конфликт у вас будет с каким-то подрядчиком, если у вас ремонт, я не знаю, подрядчик вас кинет или сделает не так, как вы просили, не то купит, или что-то на продаче дома, тут тоже могут быть споры. Обязательно все проверяйте, что касается документов на жилье, потому что может всплыть ошибка, которую срочно нужно исправить. Если вы впервые на моем канале, я делаю личные астрологические разборы в PDF-формате, файлом, отправляю вам в удобное любое время. Вы открываете и читаете. Цены, указанные на экране, я буду в будущем поднимать, поэтому если вы хотели разбираться в себе именно по этим ценам, пишите мне на электронную почту, либо Telegram, Instagram есть в описании канала и в закрепленном комментарии оставлю. Кто-то мне писал, что не могли дописаться на почту, сообщения не отправляются или не доходят до меня, тогда дублируйте, пожалуйста, в Telegram.
14 мая Солнце соединяется с Меркурием в Тельце в вашем 5-м доме гороскопа. Это будет эмоциональный прорыв, момент, когда вы можете принять окончательное решение о том, что вас радует, и сразу понять, сколько это стоит и как это организовать. В этот день вы можете получить новости, которые касаются ваших детей, очень важные новости. Если есть вопросы, связанные с беременностью или планированием ребенка, придет точная цифра, дата или медицинское какое-то подтверждение, анализы, которые расставят все по местам. Разговоры о финансах на детей и вообще с самими детьми о деньгах пройдут максимально конструктивно. Вы можете спокойно обсудить бюджет, карманные расходы, крупную покупку для ребенка. В сфере личных удовольствий, хобби, отдыха наступит ясность, может состояться поездка именно в эти даты на отдых, куда-то в отпуск. Вы можете найти идеальный тур, купить билеты по выгодной цене, подписать договор на обучение, записаться на курс, на танцы, куда-то йогу, не знаю, то, что приносит вам удовольствие, то, что вы давно хотели посетить. Творческие проекты получат финансовую опору. Вам могут предложить оплату за ваши хобби. Может быть, вы, не знаю, что-то создавали для души, что-то делали, там расклады Таро, к примеру, и подружка привела свою знакомую, которая готова оплатить вам это, и ваше хобби превращается в доход параллельно вашей работе. Может быть, монетизация блога или какой-то заказ, который принесет вам ощутимый доход. Возможно, у вас рекламу закажет. Вообще в мае очень классно себя продвигать, если вы медийная творческая личность, если вы занимаетесь соцсетями, запускаете рекламу, предлагаете свои услуги. Вообще супер, тут все пойдет прекрасно и принесет вам деньги. Солнце дает вам авторитет, чтобы назвать свою цену и не стесняться обсуждать вообще финансы, сколько вы стоите и сколько стоит ваш талант. Эту дату пару дней до-после вы можете использовать, чтобы подписать бумаги, сделать важный звонок, обсудить финансовую сторону творческого или какого-то проекта или разрешить вопрос с ребенком. Очень важно, что тут не надо молчать. Меркурий дает сигнал, что коммуницируйте, спрашивайте, ищите информацию. Если вам нужен какой-то ответ, спросите прямо. Если нужна оплата, выставите счет. Меркурий сейчас работает как рупор. Кто говорит, тот и получает. Я создала телеграм-канал бесплатный, там выкладываю важные события, полнолуния, новолуния, транзита планет медленных в новых знаках для каждого знака зодиака, дополнительные прогнозы помимо ютуба, поэтому подписывайтесь, ссылку оставлю в закрепленном комментарии, там будет их несколько, ищите то, что вам надо. Ссылка на телеграм мой личный для консультаций, на телеграм-канал ссылка на гайд, все будет в закрепленном комментарии для вашего удобства. 16 мая происходит новолуние в знаке Телец в том же 5-м доме гороскопа, который очень активный в мае. Итак, новолуние – это запуск нового цикла в теме детей, любви, личной жизни, удовольствия, радости. Это закладка чего-то нового на ближайшие полгода. Телец – знак земной и финансовый, поэтому все, что вы начнете сейчас, будет требовать конкретных шагов, бюджета и плана. Но именно это даст вам хороший финансовый результат, если вы сейчас заложите, если вы посеете какие-то семена и пойдете именно в развитие 5-го дома гороскопа, своего творчества, своих навыков, монетизируйте свое хобби. Новолуние приносит еще и новость и предложение, которое станет спусковым крючком. Возможно, вам сообщат о пополнении в семье, дети вам позвонят, скажут, что вы станете бабушкой, дедушкой. Можете получить приглашение на отдых, на праздник, на мероприятие какое-то, на свадьбу, который вы не планировали. Появится идея завести блог, запустить какой-то творческий проект, выставить на продажу свои работы. Супер, вообще по новолунию это все закладывать. Делайте обязательно. Если вы сомневались, сидели, никак не решались, обязательно делать. Я консультирую, я делаю консультации, и очень многие девушки, которые ко мне приходят, они просто, у них золотые руки, они прекрасные дипломированные специалисты, психологи, регрессологи, нумерологи, и они просто боятся запустить свой проект, свой блог, показать себя миру, хотя они очень классные специалисты. Я не знаю, я, наверное, буду скоро создавать гайд, как начать с нуля YouTube, как быстро добиться монетизации, начать на этом зарабатывать и не бояться. Я уже нескольких девушек консультировала, и у них прекрасные результаты.
девушки, по-моему, которые кулинарный блог хотели вести. То есть там ошибки, которые они прекрасно снимают, но есть ошибки, которые они допускают, и YouTube их не продвигает. Вот если вы хотели, запускайте свое дело, начинайте с малого, увидите, как говорится, дорогу осилит идущий, все у вас получится. Конечно же, если для вас это актуально, может быть новость о беременности или решение, что вы хотите ребенка, вы будете это обсуждать в паре, начнете действовать в этом направлении, сдавать анализы, планировать. Может быть знакомство, которое начнет новую личную историю. Прекрасно, чтобы начинать отношения, если вы свободны. Но если... Потому что тут 5-й дом может дать вам треугольник любовный, да? Проверяйте, свободен ли человек, когда вы знакомитесь. Если вы на пенсии или в возрасте, не работаете, не ведете блог, не занимаетесь творчеством, новолуние принесет вам подарок от близких, радостную весть о внуках, детях. Может быть предложение отдохнуть, которое вы примете. Может, внуки к вам приедут погостить. То есть больше радости появится в вашей жизни именно в мае-июне. Прекрасный период. Вы будете сиять и светиться. Новости от ваших детей будут добрые. Кстати, если вы хотите подобрать идеальный период для зачатия, для планирования ребенка или посмотреть вообще как прогноз на этот год, на ваш соляр, заложено ли это, текущие транзиты, то я смотрю это все индивидуально. Обращайтесь, могу для вас сделать разбор. Какой период и месяц лично для вас будет самым сильным и поддерживающим? Не ждите, что все случится само. Новолуние в Тельце не терпит пассивности. Сделайте хотя бы маленькое действие. Купите билет, запишитесь на курс, начните планировать бюджет на хобби или ребенка. Зарегистрируйтесь на какой-то платформе, где хотите продавать свое творчество. Один шаг сейчас, и к ноябрю вы получите осязаемый результат. Вы знаете, я вам сейчас скажу очевидную вещь, а может быть для кого-то я открою прям новый мир. Но планеты, когда переходят в какой-то знак, какое-то событие происходит, к примеру, вот сейчас новолуние в 5-м доме. Многие думают, что кто-то откроет дверь 16 мая, к ним постучится и скажет: все, одевайся, пошли, будем делать из тебя блогера и звезду и заводить тебе YouTube-канал. Но это сказки. Конечно, может быть такое, подруга, друг наконец-то настоит на этом, но это единичные случаи. Планеты нам подсказывают, в каких темах сейчас действовать. Если вы через полгода хотите начать зарабатывать со своего блога уже ощутимые деньги, но ничего не делайте для этого сейчас, именно когда вам Вселенная дает возможность по Тельцу, который материальный знак, по новолунию, по 5-му дому творчества и хобби, почему вы сейчас не закладываете это, если вы хотите результаты через полгода? Вот это и есть подсказка, куда направить энергию. Не просто вы ждете, что Венера перешла в 5-й дом, лежа дома накрывайте, не выходя. Не знаю, что вы познакомитесь с человеком, не знаю, со своей судьбой, с человеком, о котором вы мечтаете, второй половинкой. Надо для этого что-то делать. Открыто окно возможностей. Оно открывается сейчас для вас в 5-м доме. Все, действуйте. Не у каждого из нас запущена натальная карта. Конечно же, события проигрываются, но когда мне пишут в комментариях, что у меня абсолютно ничего не сбывается полгода, год, 10 лет, во-первых, смотрите сначала по асценденту свой гороскоп. Во-вторых, если вы не спускаете с ручника свою натальную карту, если у вас там стеллиум планет в 10-м доме гороскопа, вы должны добиваться карьерных высот, работать, не знаю, чего-то в своей профессии добиваться, а вы выбрали путь домохозяйки, просто сидите дома, готовите, и это чувство изнутри вас разрывает, что вы себя не реализовали. Естественно, события не закручиваются, ничего не происходит у вас, ничего не сбывается, потому что вы не живете не на своей энергии. 19 мая Меркурий в Близнецах будет делать благоприятный аспект к Плутону в Водолее, и в этот же день Венера переходит в знак Рак, в ваш 7-й дом гороскопа. Меркурий в Близнецах в своем знаке, он прекрасно себя чувствует, он отвечает за ежедневную коммуникацию, за поездки, документы, расчеты поездок. С середины мая у вас будет больше коротких каких-то по городу, по делам, может, командировки. Плутон в Водолее отвечает за ваши личные финансы и ценности. Между ними образуется гармоничный аспект. Может быть звонок, письмо или подпись, которая может закрыть важный финансовый вопрос, тянувшиеся последние недели или месяцы.
Если вы ждали важного денежного перевода, возврата, чека, уведомления из банка, то в районе этой даты оно придет. Если нужно договориться о зарплате, о своей ставке, о скидке или кредитных условиях, говорите именно сейчас, потому что ваше слово будет иметь силу печати. Плутон дает глубину и власть, поэтому разговор может идти о крупных для вас суммах. Возможно, вам одобрят кредит, вернут долг, или какой-то клиент очень крупный сделает заказ. Вам могут повысить оклад. Не упустите эту финансовую возможность. Аспект действует несколько дней до и после 19 мая. Новости могут прийти еще и от вашего партнера. Возможно, ваш муж, ваша жена закроет какую-то крупную сделку, получат хорошую сумму, будет повышение оклада у них, либо если они искали работу, то найдут ее именно в районе этих дат. В этот же день Венера переходит в знак Рака на несколько недель в ваш 7-й дом гороскопа. Туда, куда переходит Венера, становится больше гармонии, комфорта. Для вас это партнерство, деловое, личное, это клиенты, это любые официальные союзы. У кого-то из вас в ближайшие дни может быть заключение брака, вы решите съехаться, начать жить вместе. В ближайшие недели партнерство станет мягче, теплее. Муж или жена может получить приятную какую-то финансовую новость, премию, повышение, выгодное предложение, которое окажет очень благоприятное влияние на ваш совместный бюджет. Клиентов у вас будет больше, они будут более лояльные. Если вы в ссоре с каким-то важным для вас партнером, Венера даст вам шанс на примирение. Но Рак включает и тему родственников. Через партнера может прийти помощь или подарок от его семьи, или вы вместе поедете навестить родных. Какое-то важное семейное мероприятие может состояться. Для кого-то это будет переезд в новое жилье, контракт на аренду квартиры, дома. Ну, Венера тут вам поможет и будет очень хорошее улучшение ваших жилищных условий. Перейдите в лучший район или ремонт будет более современный какой-то. Арендодатель может быть женщина, ну или очень такой эмпатичный, приятный человек. Прекрасный период, чтобы укрепить свои отношения, проводить больше времени с партнером, ходить на свидания, может быть, ездить в совместный какой-то отпуск всей семьей. Если вам что-то нужно, вот именно после того, как Венера перейдет в 7-й дом гороскопа, просите, предлагайте, миритесь. Это период, который принесет больше понимания и может принести вам больше финансов в ваш общий бюджет. Но не расслабляйтесь вообще в документах с партнерами. Венера в Раке делает вас слишком доверчивыми, перепроверяйте цифры. Если вы работаете в недвижимости, клиентов может стать больше, будете закрывать сделки, продавать недвижимость, покупать. В этот период партнеры будут на вашей стороне. 21 мая Солнце переходит в знак Близнецы и соединяется с Ураном. 22 мая Венера будет делать благоприятный аспект к северному узлу. Соединение Солнца с Ураном может быть как вспышка, озарение, неожиданный поворот в делах, которые касаются вашей ежедневной занятости, поездок, обучения, коммуникаций. Уран включает все внезапное. Вы можете спонтанно принять решение сменить работу, записаться на новый обучающий курс, купить билеты в мини-путешествие, зарегистрироваться в приложении для знакомств или для профессионального нетворкинга. Если вам давно нужно было оформить документы какие-то, визы, справки, медицинские страховки или какие-то, неважно, бумаги, может, мелкие какие-то коммунальные вопросы закрывали. Вот в эти дни ситуация резко продвинется, придет неожиданная информация, которая изменит график ближайших недель. Короткие поездки могут быть очень спонтанными, неожиданно вас куда-то позовут, не знаю, подвернется какая-то возможность или по работе вызовут, отправят в какой-то другой город, командировку срочную. Если вы искали работу, то в районе этих дат неожиданное предложение вам может прийти. Будьте внимательны к знакам судьбы именно в районе этих дат. Может быть и на работе какие-то перемены, неожиданное увольнение, уход коллеги, смена начальства, графика, больше обязанностей.
Однозначно новости будут связаны с вашим ежедневным графиком либо работой. Если вы не работаете нигде, кстати, еще одна важная тема. Если вы не работаете нигде, будет просто меняться ваш график. К примеру, мужа повысили, больше нагрузки дали, теперь вы должны отвозить детей в школу, забирать их. То есть рутина ваша поменяется неожиданно. Но еще будьте осторожны со здоровьем в этот день, потому что соединение может принести воспаление каких-то хронических заболеваний. Лучше заранее, если есть какие-то сигналы тела, лучше заранее сдавайте анализы, не переутомляйтесь, давайте организму отдых. Параллельно 22 мая Венера будет делать благоприятный аспект к северному узлу, и через партнера или благодаря вашему партнеру к вам может прийти что-то приятное, какое-то предложение важное. Ваш муж, жена, деловой союзник, близкий друг могут получить новость, которая порадует вас обоих. Или партнер сделает какой-то широкий жест, пригласит поехать вместе, оплатит все, купит что-то в дом, поможет финансово или просто скажет правильные слова именно тогда, когда вам это нужно. Если вы давно не могли договориться о совместной поездке или мероприятии, сейчас этот лед тронется. И еще могут быть очень важные судьбоносные события. Если вы одиноки, вы встретите своего человека, либо получите предложение руки и сердца, начнете жить вместе. Может быть, козероги, у вас свадьба в мае, тоже прекрасно, там все планеты в прямом движении, Венера, планета любви, в знаке рака, в семейном знаке. Совет вам да любовь. Делитесь, если вы женитесь или выходите замуж в мае. Обязательно пишите, мы вас поздравим, и я, и зрители, подписчики. 31 мая происходит второе полнолуние месяца, ставит точку в теме иммиграции, уединенной работы, изолированных мест, каких-то закрытых юридических процессов. 12-й дом отвечает за больницы, за тайны, за благотворительность, за жизнь и работу вдали от дома. Стрелец – знак международных связей, переездов, правовых вопросов и больших надежд. Для многих из вас это полнолуние принесет финал темы, которая тянулась скрыта или была связана с международной юридической темой, а для кого-то из вас это будет получение диплома, сертификата, окончание университета. Именно сейчас вы можете завершить работу в каком-то волонтерском проекте, или можете завершить проект, над которым вы трудились за кулисами, там писали сценарий, к примеру, что-то создавали не на виду у других. Сейчас придет результат, отчет или благодарность, закрытие гранта, финансовая выплата. Если вы работали в изоляции, в санатории, отеле, не знаю, может на острове каком-то, в закрытом учреждении, на удаленке, где вас никто не видел и не слышал, то придет или признание, логическое завершение этого этапа, вы получите расчет и поймете, что эта глава закрыта. Да, может проиграться как увольнение тоже. Для кого-то из козерогов это будут новости в эмиграции, если вы находитесь, какие-то документы на ваше имя важные. Можете, если вы только планируете, вот в районе полнолуния, 2 недели после, вы можете уже уехать, к примеру, вам предложили работу за границей, где больше оплата, вы собираете документы, визу, получаете на руки паспорт с выездным штампом, подписываете контракт какой-то с иностранным работодателем, компанией какой-то. Если вы чего-то ждали по международным юридическим делам, решение суда, апостиля, миграционного уведомления, бумага придет именно сейчас, и стрелец закроет этот вопрос. Вы можете принять какое-то решение, о котором пока не рассказываете другим, держать это в тайне. Может, вы решили куда-то эмигрировать, уехать, вам поступило предложение, но вы пока об этом не рассказываете. Прекрасно это полнолуние, ближайшие 2 недели после использовать для отдыха где-то в отеле, в санатории, не знаю, заниматься йогой, медитациями, аффирмациями, просто больше спать, отдыхать. Когда-то по такому полнолунию в 12 доме я завершила свою миграцию в Америке и улетела оттуда. Завершился большой этап моей жизни. Так и у вас может быть завершиться какой-то важный этап в вашей жизни, отношения, работа, иммиграция, проект важный для вас. Или просто придет ясность в всех этих вопросах, которые не могли решиться в последние полгода. Поддержите, пожалуйста, мой канал подпиской. Я мечтаю набрать 100 тысяч подписчиков как можно быстрее. Но благодарю вас за поддержку. Может быть, даже если я
в этом году наберу 100 000 просмотров, я выйду к вам в эфир, покажу себя, многие интересуются, многим интересно, как я выгляжу. Выгляжу я хорошо. Благодарю вас за поддержку, за просмотр. Самое главное, какую информацию я вам преподношу, что вам я передаю, о чем я рассказываю, как я трактую. Конечно, это более ценно, да, чем мой внешний вид. Я изначально начинала вести этот канал, чтобы вы не отвлекались на меня, на мой внешний вид, одежду, реакцию, чтобы вы слушали полезную информацию как подкаст. Благодарю вас за просмотр и желаю вам счастливого и удачного месяца, дорогие козероги. Обязательно финансово успешного.